Для крупных предприятий и для крупных игроков в этой отрасли в целом ничего не изменится, ведь те требования, которые указаны в новом проекте приказа, уже ими исполняются. Мало не покажется так называемым малым хозяйством. Если вы запланировали купить своей бабушке 5 курочек для того, чтобы они несли ей натуральные яйца на ее частном подворье, для нее это выльется в достаточно большие сложности, чтобы выполнить все требования ветеринарных правил содержания птицы. Ведь если у нее сарайчик стоит в 2 метрах от соседнего участка, то его либо придется сносить и переносить еще на 3 метра, либо строить новое помещение. Также не забываем, что если у вашей бабушки колодец, и он не оформлен официально, то поить вашу птичку будет нечем, а в деревнях очень часто нет централизованной системы водоснабжения. Еще ваша бабушка должна будет купить поилки и кормушки, скорее всего, заводского изготовления.